Отпусти меня, ебучий спайк. Прошу тебя. Ведь я ни в чем не виноват. О, нет. Отпусти меня, ебучий спайк. Сука. Ведь я ни в чем не виноват. Утром я почуял, что-то, блядь, неладно здесь. Да, блядь. Над кроватью постер Эминема на ковре. Ебать. На полу в объятиях шлюхи красовался водник. Иди, судя по запаху, я проснулся в преисподней. Фу, блядь. Вставай, братишка, у нас осталось пара грамм. Бля. Мне шептал на ухо русский эмси в патрулях. Иди нахуй. Нет, ты не в аду, просто была вписка ночью. Классика вот, России, на всех одна баба. Водник, водка. Бля. Сейчас родители приедут, мы на дорожку покурим. Ебать. 7 утра, как раз начали ходить маршрутки. Чё, бля? Чё за гадюшник, суки? Где я нахожусь? Паду! Где моя служанка? Я хочу в тёплый джакузи. Буль-буль! Поздно, ты чего, ебать? Нормально же общались. Ну да. Прошлой ночью мы с тобой даже вместе блевали. Да ладно. Я пивасик откупил, пойдём скорее на кухню. Нет, у нас тут немного грязно, вот тебе ходули. Бля, брат, братан, братишка, когда меня отпустят? Да, бля, накурили меня спайсом. Кто? Хейтеры, суки. Отпусти меня, ебучий спайс. Ведь я ни в чем не виноват. Отпусти меня, ебучий спайс. Сука. Ведь я ни в чем не виноват. Не виноват. Бля. Мы почепиздили на кухне, но не через дверь. А как? Коротким ебать путем через дыру в стене. Ебать. Поправили здоровье этой разливной саниной. Как вы ее пьете? Это пойло Вити и Максима. Бля. Я в ужасе съебал бомжатника в поисках правды. Где ты? Лет не было видно за дымом электростанции. Выпил 5 литров пива, самочувствие отлично. Бля. Ведь я уже поссал в подъезде, районная привычка. До меня доебались ровно через 2 минуты. В коротышке предъявляли боссу за синюю шубу. Но мне похуй на щеглов, я ношу бронежилет. Но сзади неожиданно прилетела по башке. Ай, бля. Потеряв сознание, я...